Дня просадись, будь ласка. Рубен Віталій Леонідович. Скажіть, будь ласка, що з вами сталося два дні тому? А, я согласился на предложение товарища поехать к нему помыться. Вот. На обратном пути уже... Тобто вы из Майдана поехали к нему мыться? Да. А потом потом покушали, помылись ну, да, на, на, обратном, на обратном пути. Был э, без какого-либо объяснения, причины был задержан сотрудниками милиции. У, у, у меня затолкали в УАЗик, после чего отвезли в Святошинский райотдел. Как вы узнали, что это Святошинский райотдел? Ну, как позже оказалось, Святошинский райотдел. Угу. Где э, с первых минут нахождения на меня оказывалось психологическое давление. Вот. Мне не давали ходить в туалет, не, не давали пищи, периодически избивали. Всячески, всячески пытались ущемить. У вас по пяткам были, да? Были по пяткам, по почкам. Ну, ребята, это очень больно. Вот. Продержали до утра, вот, давали в руку. Вам даже не давали спать? Не давал. Да постоянно тривал допуск? Периодически водили из кабинета в кабинет. Вот. А сначала к следователю, mm -hmm. под, потом к какому-то э, деятелю. Зашли два человека. Э, на... на... начальника вас водили, Два человека, которые начали меня подколачивать, будучи уже в... в тяжелом состоянии, я просто готов был подписаться, согласиться на любые их предложения. Так, и на чего Согласился продик... продиктовать на камеру заранее приготовленный текст. О чем? О том, что я э, я работал как бы за деньги, э, то что на будучи на Майдане mm -hmm. на, у, у меня якобы нашли металлический предмет, э, как позже на, оказалось, это самопал для самодельное, исходя из их слов, да, это самодельный mm -hmm. огнестрельное оружие инкриминируют Так, так вот. какие еще вы подписали? Подписал... Ну протоколы какие-то да, все все Подписал протоколы, мне обещали скосить строк, прекратить вот эти пытки будучи уже уставшим, но ну, я на все соглашался то есть вам поставили камеру, дали листочек, и вы просто зачитывали текст на камеру? С да, Татьяну, да. Раз, да, да. Так. После чего, что произошло? После чего меня отвезли в Святошинский суд, У -у -у. где дали, так сказать, подписали вот... А, да, это ухвала суда, суд, суд, да? Ухвала суда, да. Массовые заворушения, 294-я часть, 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 да, часть 2. Угу. Вот. И, и посадили на домашний арест. Вот завтра я отправляюсь по месту прописки, это город Харул, Фух. и отбываю два месяца домашнего ареста. Тобто, насколько зрозумів, у вас не было с собой? в принадах для в банных принадах. У меня с собой да, личные вещи: носки, э, мыло, там какие-то тапочки mm -hmm. для бани, э, щетка для обуви. Зрозуміло. А скажите, э, будь ласка, а вы у 294 вот в четвертую стадию сейчас частину на друг? был присутний адвокат при ваших допыт? Был присутствовал государственный адв... адвокат. Нет, он был уже ближе к вечеру, сейчас скажу, в 11.00 он подъехал, Утро. в 11 утра он подъехал и позже... То с вечера до ранка у вас не было захвата? Совершенно. Угу. И ближе к утру уже начал убеждать меня в том, что я должен все подписать, то, что они, это будет лучше для меня, вот. Скасять срок, ніхто не, не буде на мене давити. Тобто ви підписали всі протоколи допитів, які з вами провели без захисника, навіть без державного. І вас відпустили додому. Фактично. Совершенно вірно. Зрозуміло, дякую.